Сипустіть парабоче. Всім привіт! Та слава Україні! Я Дмитро Антонов. І ви на моєму авіаційному каналі. Ну, досі в пошуках тем, що вам розповідати. Чекаю, мабуть, у коментарах ваші пропозиції про що розповісти. Політика. Ну, дуже добре, дуже добре про це розповідають інші кореспонденти українські. А я вирішив заглянути у статистику каналу. І подивився, ну не дуже був здивований, але найбільша кількість людей, яка дивиться цей канал, це росіяни. Чому так? Я гадаю, що. Вони шукають ну, інформацію, а що відбувається в Україні, що ми тут робимо. І я бачу, що росіяни не розуміють, що в Україні йде війна. Так пропаганда працює, що вони е не бачать цієї війни. Як тому я вже говорив і всі говорять зараз, як можна поїхати відпочивати, наприклад, у Крим, де, де реально йде війна. Не розумію. А це чому відбувається? Тому що дуже добре працює пропаганда, тому що всі в Росії обманюють один одного. І це на самому верхньому рівні. Відбувається такий невеличкий приклад. От подивіться на свого президента ВВХ ВВХУ XYLO, як завжди, але дуже добре про нього сказали фанати, харківські фанати футболу. І це ви теж гадаю, що розумієте. Так, от дивіться, це був 2008 рік. Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины. А потом настав 2014 век. Это были российские солдаты или нет? Это были местные э, силы самообороны. За спиной сил самообороны Крыма, конечно, встали наши военнослужащие, они действовали очень корректно, но, как я уже сказал, решительно и профессионально. Это, это, факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. И все это про Крым. И вы видите, ни жоднисенького Правдивого слова, и так все обращаюсь к народу Украины. Искренне хочу, чтобы вы нас поняли. Мы ни в коем случае не хотим нанести вам вред, оскорбить ваши национальные чувства. Мы всегда уважали территориальную целостность Украинской державы. Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас России, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Ми не хочемо розділу України. Нам цього не потрібно. Так все. Я буду ще е, вихоплювати деякі факти, і буду приводити приклади у наступних відео. Така прийшла дуже цікава думка. Канал авіаційний. Треба щось авіаційне розповідати. Чи про людей, які працюють в авіації. Зараз хочу згадати нашого. Веселого цікавого товариша Олександра. Олександр, на жаль, вже активно не працює в авіації. Зараз він десь у своєму маєточку, ну не дуже далеко від Києва, займається рибалкою, ходить пішки до лісу, збирає гриби. Дуже цікаве життя. І сьогодні я Почну ще раз вам показувати його історії. Але зараз я вже з історією я вже буду накладати субтитри на всі мови. А на каналі я перекладаю, ну, з допомогою Google, мені у допомогу, перекладаю на 20 мов. І всі бажаючі можуть подивитися. А, і прочитати субтитри на всіх доступних мовах. Сьогодні почнемо ще раз дивитися дуже цікаві історії від Олександра. Олександр, я ж говорю, що зараз, мабуть, займаюся рибою, тому і історія про рибу. Слухаємо. Ну, про рибалку це довгі історії, тому що мені не часу доїхати до за там... таможни. Можно рассказать не про рыбаку, а про рыбу, которую, Давай. которую мы купили э... в Новой Зеландии. Рыба называлась с 2,5 килограмма. Здоровенный угорь И продавали его живого из аквариума. Мне, как рыбаку, сказали, тебе ее почистить, эту рыбу или нет. Я говорю, нет. Не надо, я ее сам почищу. Спокойно жил этот угорь в Кульке, когда мы ехали до дома. А потом я его бросил в умывальник и решил его почистить, забить. И он лежал и не шевелился. Я взял разделочную доску и воткнул ему, чтобы убить голову нож. В этот момент как подскочил этот угорь и начал носиться по полу, значит, проехать во все стороны. Я, во-первых, он же ну, с зубами, есть там небольшие зубы, я думаю, сейчас все укусит. Хватаю разделочную доску, за дырка в ней, которая в этой доске, и начинаю лупить его по голове. Значит, луп... дубашу по голове, вроде убил. Все, начинаю чистить. Слизь, как на соме, невозможно никак ее убрать. Давай посыпать солью. Посыпал солью, а она как пластилин, то в одну, то в другую сторону. Но ну, думаю, как сома когда чистить надо облить кипятком я беру этого угря и несу его в ванну и решил под горячим кипятком его значит ошпарить как только я его ошпарил он начинает прыгать еще больше чем он прыгал до того как я еще и солью да. ну, а не... да. а не... да, Короче, пока я ему голову не отрезал он скакал как этот вот ну а потом начались байки потому что Дмитрий сказал, что все стены были в крови и в этом. Пришлось делать ремонт. Да, ремонт. пришлось я говорю, тебе ремонт делать. Ну, ремонт они делали. Ну, приготовили. Ну, самоубийство было у меня первый раз этого в жизни. Уря. Какой... Расскажите о музыкальном сопровождении. Да. Чему самоубийство? Вот тебе рассказ про рыбу. Еще едем по автобану. Есть время, полчаса. Саня про рыбалку. Я вот не знаю, какой начать про рыбалку. Может быть с тех времен, когда он у нас еще работал Шляхов, и пригласил он нас с Новоселецким, как профессиональных рыбаков, к себе на дачу на рыбалку. Значит, и там военная база, лодки дают, можно было. Значит, мы собрались с борт-инженером еще с одним нашим, ты его прекрасно помнишь, который в Америке, и со штурмом поехали туда на рыбалку. Ну, в принципе, рыба ловилась и неплохо, они, мы с Новоселецким собрались на лодке с мотором, но у меня сразу Новоселецкого с мотором отобрали и дали мне маленькую лодочку романтику. Вот, говорит, вот ты на веслах, мы на моторе, а ты помоложе, а ты на веслах уж шкрябай Ну, лодка романтика, ну как вам сказать, это размер не то, что на одного человека, там на пол человека. Размер ванны. Ну да, ванная, как ванной все равно. И, значит, ловим рыбу, прекрасно, все хорошо. Вдруг смотрю, надвигается смерч. Вот видно просто, как идет это огромное облако. Значит, и под ним видно, что дождь идет. Я на эти грядки потихонечку начинаю грести к берегу. Эти на моторе мимо у меня проплывают. Хотя бы прицепили или нет, вроде бы. Раз мимо меня, один, второй. И тут накрывает меня вот этот ветер сильнейший. Поднимаются волны такие, я уже бросил грести И начинается мощнейший ливень Я бросил эти весла Лег уже на дно Думаю, все, капец Вот это моя была последняя рыбалка Больше я уже рыбу ловить не буду И тут, смотрю, мне повезло Меня этим ветром в камыши занесло Уже где-то к берегу прибили Ну и потом раз проходит эта туча И опять расцветает Становится солнышко Прекрасно ловится рыба я начинаю вычерпывать свою оттуда воду с этой лодки, чтобы выплыть. Вот смотрю, а опять рыбаки эти возвращаются. Говорят, у нас горе. Я говорю, какой у вас? Говорит, у меня горе чуть, -чуть Говорит, вот ты тут сидишь, говорит. А, Васили... а я перед этим говорил на давай поедем на моей машине. Он говорит, нет, поедем на моей. Ну, давай на твоей. Я говорю, что случилось? Вырвало сосну с корнем. Значит, и эта до довернула Василецкому по машине, а основной частью этой сосны ударила по э, этому саму, по шляхову по машине, а только одной маленькой веточке зацепила э, нашего бортеждера машину. Вот. И говорит, ну, Василецкий мне кричит, говорит, это должен был быть ты, потому что это ты, говорит, должен был твоя машина должна была. Поступить. Про машины свои расскажу да, потом. Да. Вот и закончилось тем, что значит, оттуда уехали, когда с рыбалки, мы на Новосельского машине ехали, с приплюсной этой кабиной получалось, что мы почти лежали, и он рулил в этом зал. Вот это вот такая закончилась. Рыбалка такая. Рыбалка. Хорошо. Ладно, про машины в следующий раз. Хорошо. Слава Збройным силам Украины! Слава Украине! И смерть летущим врагам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!